Я вот так лежу, кашляю, они телевизор смотрят. Мы все в одной комнате лежим. Кашляю, лежу, кашляю. И он мне говорит: Азамат, не кашляй. И дальше телевизор смотрит. Я говорю: я не могу не кашлять. Он говорит: как ты не можешь не кашлять? Просто не кашляй, и все. Я кашляю. Он говорит: ты посмотри на него, ты можешь не кашлять? И мать говорит: ты что, отца не слушаешь? Отец тебе говорит: не кашляй, ты что кашляешь сидишь? Как не кашлять? Вот кто-нибудь может просто не кашлять, когда хочется кашлять? Это же, наоборот, защитная реакция организма. Оказывается, он что имел в виду? Когда ты хочешь кашлять, ты не кашляй, ты вот так сдержи кашель. И все, и он чуть-чуть пройдет. И ты чуть проглоти вот так, и его не будет кашля. Не будет. Потом опять будет хотеться кашлять. Ты опять вот так сдержись. Потом ты накопишь и просто один раз так сделай, и все у тебя пройдет. Я реально вот так делал, и у меня вот так отходило.